всем, кто меня смотрит, кому нравятся мои видео. Всем доброго вечера. Вот сейчас захотелось мне вечером снять видео. Посмотрите, бабочка залетела. Как она мучается, не может найти выход. Ой, куда она села? Обожгется же. О чем я хотела с вами поговорить? Я вам обещала в своем предыдущем видео показать, как выглядит Мерсин вечером. Вот это наши ситы. Вы слышите, как здесь тихо? Как оно выглядит? Только слышно, как шумит речка. Насколько тихо вокруг. На небе звездочки. Здесь вам, конечно, не видно. Это вид с моего одного балкона, который находится внутри двора. Так выглядит парк внутри двора. Здесь играют днем детишки. А сейчас я вам покажу вид на сказочный парк, на Сали парк. Еще раз привет всем. Так, это мой балкон. Я немножко его сегодня помыла. Это белье. Посмотрите, какой красивый парк. Весь освещается. И сейчас уже сколько времени? 11, наверное, больше. Вот недавно разошлись оттуда люди. Сегодня они устраивали пикники, обедали там. Такая таинственная тишина. Все так красиво. Светится. Ну, везде красиво, наверное. Везде, в каждом городе красиво построено. Вот так выглядит ночью этот парк. Что я делаю сейчас? Как всегда, сижу в интернете, на канале YouTube. Наблюдаю за тем, как вы за мной наблюдаете. Как вы смотрите мои видео. Также смотрю другие видео у других блогеров. Обучаюсь. Сегодня пересмотрела на роликов 6 или 7. Как увеличить подписчиков. Но пока мне это не удается. Я думаю, что в скором будущем у меня все получится. А завтра хочу пораньше я встать с утра и возобновить свои прогулки по набережной. Но никак не наступает у нас тепло. Немножко так холодновато. Вот, даже в парке сейчас там находятся люди. Молодежь сидит. Такие большие здесь балконы. И что мне нравится на этих балконах? В каждом балконе есть такой сток. Куда вытекает вода. То есть летом здесь можно запросто мыть дорожки, ковры. И абсолютно не беспокоиться о том, что ты нанесешь урон соседям. Вода потечет им на голову. Так что вот так, вот такой обзор ночной Мерсина. Надеюсь, завтра покажу вам с утра
Утренние Мерсины, утренняя набережная. Всем пока, спокойной ночи.